Мы с Данюшей передаем очередной привет бабушке и дедушке. Немножко икаем. Мы заикались сейчас. Ну ничего, зато у нас глазки открыты. Да. И мы смотрим на бабушку с дедушкой. А ротиком ты можешь тогда так? Только что же открывал, Данечка. Здравствуйте, здравствуйте. Папа с мамой и бабушка с дедушкой. Вот мы какие сладкие. Да, сегодня мы катались на машинке, да? Ой, будь здоров, будь здоров, будь здоров, а? Ой, мы как можем. Скажи, приезжайте, бабушка с дедушкой, да? Мы вас очень-очень любим и хотим видеть. Ой, мы икаем, мы все икаем. Это надолго. Мы покушали только что. Достаточно? Да, вполне.